Якщо США і забороняють бити по НПЗ, то служба безпеки України гур боданов Малюк завжди знайдуть, де вразити критичну інфраструктуру на території Російської Федерації. Пане Романе, це є Новгород, і також Новочеркась. Також влучання є в їхню електростанцію. Два енергоблоки не працюють. І що цікаво, що Новочеркась, Ростовська область, там дислокується одна з армій, восьма армія Російської Федерації. Сегодня День службы безопасности Украины. Поздравляем этих боевых друзей Вооруженных сил Украины и серьезную структуру Малюка, руководителя этой структуры, с их днем. Так сложилось. У меня есть друзья в контрразведке еще с 2014-2015 года. Часть партизан туда ушло наших донецких, потому их в том числе тоже поздравляю с этим днем. Служба безопасности, она свое, свое название подтверждает, служба безопасности, то есть это как раз та задача безопасности страны, которой занимается эта служба, вот удары по территории противника, особенно по углеводородке, по системам снабжения, энергоснабжения в том числе, подтверждает ее название. Пане Романе, також стало відомо, що от є графіка, що фактично всі нафтопереробні заводи європейській так званій частини Російської Федерації були вражені нашими безпілотниками. Ну і вкотре ми повторимось, так що це серйозно впливає на логістику і на е, взагалі дії армії окупантів. продолжать их просто надо в такой же интенсивности. Вот хорошая была интенсивность в течение недели практически перед выборами Путина. То вот эти выборы продлить надо или переписывать или перевыборы. То есть пока Путин находится у власти, у них должно вся энергетика, вся углеводородка просто сгорать. Причем очень хорошие показатели еще и после ударов по металлургическим предприятиям, вот по кислородным цехам прислушались, скорее всего, к нашей, по крайней мере, информации. То есть бить надо по кислородке в металлургических, на металлургических предприятиях. Кислородный цех, если вы будете из строя, во-первых, очень долго восстанавливать, и останавливается весь медкомбинат, а это сталь для танков. Это, это металл, это серьезная экономическая, тем более подушка для российской финансовой системы. То есть это надо все выбивать. Вот после углеводородки, вот мы уже видели по удары по медкомбинатам, они тоже дают определенный экономический эффект, плюс и военный в том числе, плюс энергетика российская. Практически все военные предприятия напрямую за, запитываются от гражданской энергетики, потому однозначно надо и ее уничтожать, вот что сегодня ночью подтвердило а служба безопасности это действие. Пане Романе, і по вчорашньому ударі в тимчасово окупованому Криму, що відомо, офіційно наші представництво, наші е, військові сили підтвердили влучання в два десантні кораблі Ямал і Азов. І головне управління розвідки каже наступне: що «Ямал» пошкоджений, пошкоджений критично. Вони постійно відкачують там воду. І е, очевидно, довго і нудно Росія буде ремонтувати ці два кораблі. Що цікаво, що вони були збудовані. Це проект 775 і одні з останніх десантних кораблів. Цього проекту вони були збудовані в Польщі, в часи, в радянські часи, в Гданську Наскільки це критично і чи матимуть змогу росіяни тепер відновлювати ці кораблі? Ну, ані 4 корабля вже ремонтують БДК. Тобто, от у них після ударів по вот этим двом кораблям, у них ще три осталось на, на ходу, на плаву, ще 3, в ремонті. Ну, скоріше, будет не 4, а будуть шість в ремонті. И отремонтировать, ну, можно, понятно, они могут, в принципе, оборудование, обвесы свои, российские уже на эти корабли, это в конце концов посудина, там можно поменять практически все, просто это уже будет не тот корабль, если так мягко сказать. Но надолго, надолго выходят из строя, естественно, становятся тоже хорошими целями. Корабли же его не спрячешь под воду. Ну, в принципе, подводники спрячут. Вот э, поменяли одного подводника на другого подводника, командующими Черноморским флотом. Э, до этого был подводник, сейчас опять стал подводник. Потому, скорее всего, они и будут их под воду прятать с нашей помощью. Это как минимум подставляя нам их под удар. Э, поврежденный корабль, он же на прикол становится где-то в каком-то доке. То есть, э, а это значит очень хорошая уже можно сказать стабильная цель не динамич... не динамическая то есть а, а, а значит дело времени когда все эти корабли будут отминусованы. мы с вами говорили в начале этого года когда началась эта работа по кораблям в этом году черноморского флота у России не будет это еще авиация не зашла та, та авиация серьезная сейчас пока работа отработали по, отработала по кораблям авиация это старая советская это сушки, скорее всего, Су-24, которые сбросили ракеты типа Скалпов или Storm Вот они отработали по кораблям. А подойдет F-16, те, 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 же джазмы, если они будут, ну, это, можно сказать, минус плоту и очень быстро. Это если оставят еще после себя СБУ и ГУР, после работы по, по этим кораблям. Вот россияне сейчас максимум, сколько могут в море вывести это две подводные лодки, то, скорее всего, спрятали их, то есть отправили в рейд подводное положение, спрятали от ударов с воздуха и или без экипажными кораблями, так как подлодки, если стоят в надводном положении, это та же самая хорошая цель для наших средств поражения. Пане Романий, також стало відомо, що вражений ще один важливий човен російський. Про що говориться? Загалом кажуть, що в ніч на 24 березня запущено було 18 ракет по Севастополю. Росіяни змогли збити, начебто, 11. Всі інші пройшли, і дві з них влучили в корабель Іван Хурс. Кажуть, що цей Іван Хурс це, ну, можливо, це і гучно трошки скажено, але це фактично А-50 на воді. Тобто він має потужну систему радіолокації і загалом зондував, куди повинні летіти ракети з боку Російської Федерації. Це Розвідувательний корабль рівня океанічних, тобто доволі серйозна машина, їх всього дві такого рівня, от один із них побріжден. Опять же, повреждения тут надо понимать. Одно дело уничтожение, другое дело повреждения. Любые повреждения можно, в принципе, восстановить, дело времени. Но, опять же, восстанавливать придется на верфях, то есть куда-то на заводы по восстановлению он будет, они будут переведены, а это, опять же, стационарные цели. А как раз те ракеты, те ракеты, которые у нас есть, они очень хорошо идут по стационарным целям в те же Storm Shadow, Скалпы и в, в Нептуны. Нептун также хорошо работает уже по GPS-координатам, мы это прекрасно видели, хотя сама по себе Нептун ракета это вообще-то противокорабельная, потому она может в двух режимах работать, и по стационарному объекту, и по движущемуся кораблю. Пане Романе, і також є підтвердження супутники знімок того, що таки влучили в вузол зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації. От видно, на кадрах така потужна є отвір, чорний в будівлі. Пане Романе, також кажуть наступне, що ці ракети вчора летіли і в Козачу бухту, де дислокується 810-та бригада морської піхоти Російської Федерації. Кажуть, як мінімум, 34 військових ліквідовано і три літаки пошкоджено. Они были развернуты, в том числе, ну, в Казачьей бухте были развернуты и на аэродроме были развернуты. Как раз одна и та же бригада, тут два места дислокации, и на аэродроме повреждены, по крайней мере, на данный момент выведены из строя три самолета, в том числе и осколками. То есть, по большому счету, та же картина, но вряд ли самолеты после внешнего повреждения такого уровня будут летать. Они переходят в такой режим разборки «Авроры» воздушной. То есть уже уходят на запчасти на, на органы, которые будут использоваться в других самолетах, хотя это тоже не совсем приветствуется. То есть, можно сказать, что довольно-таки успешная вчерашняя атака, очень успешная, а если действительно из прошло несколько ракет, то есть, даже из двух десятков прошло. 30% это, это нормальный подход. Две трети приняла на себя удар ПВО, а треть прошла, выполнила боевую задачу. И мы видим довольно-таки с положительным моментом. Повторять надо, опять же, вот два десятка ракет. Для того, чтобы наносить такой серьезный удар, это должно быть на порядок выше. Две сотни ракет должно идти и выполнять боевую задачу. Дело в том, что как раз ПВО противника перехватит ну пусть перехватит она там 2-3 три, три десятка ракет, но пройдет больше сотни, и это практически полностью сотрет Черноморский флот с карты этого региона. То есть есть механизм, уже понятен механизм, ракеты нужны, надо работать с нашими партнерами, Министерство обороны, вообще-то надо свои производить. Это так, мя мя мягкий намек. Свои производить надо. Нептуны ж производим. Увеличивать производство Нептунов, работать с Нептунами. Потому что одно дело авиационные компоненты, это можно и F-16 подождать. А другое дело свои ракеты, вот, за которые нам никто, по крайней мере, ничего не скажет. Не будет запрещать выполнять боевые задачи. Пане Романе, і в от в Твіттері Бен Ходжес, колишній командувач Сухопутних військ США в Європі, каже наступне: що ці от точні удари, от про які ви ще не згадували, вони призведуть до того, що Керченський міст буде вести в нікуди, тобто що Крим стане непідйомним для росіян, і ця логістика, яка йде через Керченський міст, вони банально не зможуть використовувати, навіть якщо не влучати в Керченський міст. Россияне это прекрасно понимают, почему начали строить объездную железную дорогу. Мы уже говорили про нее, то есть они пытаются запараллелить пути поставки военной амуниции на Херсонское-Запорожское направление и в Крым, в том числе по сухопутному коридору, который. Но главное управление разведки уже подтвердило заинтересованность в уничтожении узлов, основных узлов этой железной дороги а саму железку не надо трогать, пусть строят, нам останется, правда потом придется колею переделывать, но ну, это такое, но ну, насы по крайней мере сделают, а колея, колея нужна будет нам европейская, конечно. А вот несколько точек, те мосты через реки, которые есть и по которым точно может дойти даже наши хаймерсы в район, допустим, моста через реку Кальмиус, это недалеко от Мариуполя. То есть там мост есть, он под ударами Хаймерсов наших уже неоднократно был. Ну и дальние средства поражения достанут в район Таганрога, там тоже мост через залив, который также легко, в принципе, выводится из строя. Потому пусть трое нам останется. Пане Роман, и по атаках Российской Федерации, террористов суть в том, что они сейчас застосовывают очень циничную... Тактику суть в тому, що вони спочатку запускають шахеди, потім клаті ракети, а потім добивають, коли наші вже е, приїздять на місця розбирати завали, б'ють кінжалами. тобто приносить більше жертв і руйнувань. І от остання ніч це Одеса і Миколаївщина. Шахедами дуже потужно вдарили, і очевидно, б'ють по енергетичній інфраструктурі, тому що Харків, Одеса і інші міста фактично знеструмлені. Ну так это та проблема, о которой мы с вами в, в прошлом году говорили, и она не была решена. Это частные структуры, все-таки у нас энергетика в основном под э, Ахметом Ринатовым этим, то есть это, это ДТЭК так называемый, там часть, по крайней мере, часть государственная, часть ДТЭКовская. Надо полностью, все-таки военное положение, надо полностью переводить систему энергообеспечения, генерации, в государственное управление. Причем это надо было сделать давно, определив основного, допустим, основной центр принятия решений, то есть в основном это энергоатом должен быть, передать ему в управление балансирующие тепловые мощности, собрать всю эту электро, вернее, световую и зеленую так называемую энергетику в одно место – вернуть ее обратно тем, кто нам сюда ее насовал. А тому же Ренату Ахметову, и Ахмету Ренатову вместе с его стартовыми друзьями донецкими. Мы же это все прекрасно знаем, как, как эта зеленая энергетика, дорогущая, бестолковая, абсолютно ненужная, сюда просовывалась под кредиты и так далее и тому подобное. Сейчас МВФ начинает выкручивать руки, поднимать требуя поднятия цен на электроэнергию как раз для того чтобы оплачивать вот эту дорогущую зеленую энергетику собрать ее вернуть обратно они уже всех достали с этой зеленой энергетикой развивать надо атомную э, атомные э, станции то есть ядерную энергетику развивать атомную энергетику в, в этом смысле дешевая э, и она дает определенный положительный эффект для экономики в том числе и абсолютно никак вот На что на что на, на CO2 она абсолютно никак не это сам не, не увеличивает его. а зеленая энергетика бестолковая вот ее убирать потому что часть тепловых электростанций часть тесов она как раз используется не для балансировки атомной дешевой, а для балансировки как раз вот этой зеленой которая ну, она ее нельзя нельзя спрогнозировать то есть там частота плавает там мощности, облачко зашло, в напряжение упало, ну и так далее, и тому подобное. Ветер стих, и уже ничего никто не крутит. То есть, а для этого приходится ТЭС гонять. Поэтому забирать, забирать на базу атомной энергетики, забирать необходимые балансирующие мощности, естественно, создавать НЗ, неприкосновенный запас, так называемый, трансформаторов, ну, то есть, то есть той энергоструктуры, которая будет выводиться, она точно будет выводиться из строя. Надо на, за, в, прямые контракты заключать государственные между производителями м, то есть электрооборудование, а не через частные фирмы, которые то платят, то не платят. Он, взяли трансформаторы, тот же ДТЭК, не заплатили и все, не, не поставляют, целые страны не поставляют только из-за того, что ДТЭК вовремя не платит. То есть есть эти моменты, которые надо уже давным-давно переводить в гост. Управління є пан Романе, хочу нагадати про збір, тому що активно наші глядачі донатять, і от в нас є банка, на яку ми збираємо для 125-ї ТРО таро, і для також для дронів. Але хочу сказати, що оперативно частину коштів було перекинуто, тому що дуже оперативно і необхідно було автівку для 28-ї бригади спецпідрозділ чорний Орел. І що хочу вам сказати, що вчора вечір автівка вже була куплена і прямує вже в Україну, і буде допомагати нашим оборонцям. За що велике Дякую, бачите qr код будь ласка, фото знімкуємо і донатимо хто скільки зможе. Можете якусь каву сьогодні не випити, кросанчик не з'їсти, а допомогти нашим бійцям. Рухаємо далі. Пане Романе, є в нас відео прекрасне, феноменальне про те, що наші бійці героїчно стоять на позиціях і просто таки демонструють феноменальні бойові здібності. Є відео, як наш один танк за 15 хвилин ліквідовує відразу три танки. оккупантов. Насколько это важко сделать, а і також не быть враженным? Ну, это, это специалисты высокого уровня. То есть, ну, во-первых, танки у нас довольно -таки неплохие, практически снайперские э, орудия, стволы, э, как, если хорошие э, специалисты работают как снайпера. Мы вот увидели на видео, действительно так и есть. Это очень сложно выполнять такую боевую задачу тем более что у россиян танки если новые танки довольно таки тоже неплохие хотя уступают уступают э, нашим э, специалистам танкистам которые десятый год воюют реально десятый год ребята а за 10 лет про профессионализм вырастает уже до определенных э, величин и если дается в руки хорошего снайпера я уже специально так говорю снайпера Танкістів, снайперів, хороша техніка, то вони, звісно, чудеса показують. Хоча це, опять же, можна сказати, це вже не чудеса, це вже така реальна, рутинна робота наших средств поражень. Пане Романе, і також щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки, Майк Джонсон, їхній спікер Палати представників, сказав, що винесе на голосування. Це законопроект після Пасхи. Коли це очікувати і на це от, наша Пасха. Пасха в штате Америки. Ну, Скорее всего, католическое имеется в виду, то есть по 31 число марта. Это значит, на начало апреля будут выноситься, ну а на начало апреля только после 9-го. То есть они могут, конечно, раньше вынести на, то есть на обсуждение, но приниматься решение, наверное, будет все-таки после выхода с каникул. У них же каникулы э, завязаны на это дело. Поэтому э, я так думаю, если будет что-то принято, принято в апреле. По большому счету перевыборы Путина прошли. А американская верхушка прогибалась перед Путиным. Это было понятно, мы это с вами уже проговаривали. То есть решили вопрос по Конгрессу. Э, в, тогда по, по принятию нам 60, 60 миллиардов и пустили по горкам американским на в палате представителей. Это для того, чтобы дать Путину в лайтовом режиме переизбраться. Переизбрали, переписали. А интересно, что было по-другому? переписали с Путина на Путина, там, что, кто-то другой был. Был другой, так его убили Навального. Поэтому в России в этом смысле ничего не меняет. А скорее всего могут еще тянуть, могут тянуть, не исключая не такой возможности, могут тянуть принятие решения до инаугурации Путинской то есть, чтобы уже совсем расшаркаться, там, упасть перед ним, отжаться в ту раз. Представьте себе Байдена и Трампа, которые перед Путиным отжимаются. Как раз по одному уровню будут, по, по росту примерно, лежащий Трамп с Байденом и стоящий Путин. То есть, вот при, примерно так. Потому, я так думаю, даже до инаугурации ну, мало, мало вероятность того, что этот законопроект может пройти именно в палату представителей. А потом же еще подписывать Байден будет та же самая картина. То есть это все еще растянется до определенного времени. Апрель, май, где-то так. І и вот речі, в Японии... Нагадали Росії про захоплені території, тому що їхня голова міністерства закордонних справ звати її Еко Камікава, сказала, що ці от вибори, які пройшли на території Крокорольських островів, їхньої е південній частині, вони є незаконними. Вони нагадали, що це і територія Японії, і вони ці вибори не визнають. Ну, это ж открыл ящик Пандоры. Путин начал захватывать территории, рассказывая про исконно какие-то, какие, -то, какие -то, ну, в его точке зрения, исконно русские земли. Потому, открыв этот ящик Пандоры, естественно, по всему миру, видя реакцию, то есть посмотрели на мировую реакцию, никто никак не отреагировал. По большому счету, да, полезли россияне, на, на чужую территорию и весь мир э, рассказывал сказки про Минск 1, Минск 2 и так далее и тому подобное. Папа Имский вообще белых флаг, э, решил выкинуть Эрдоган с Си Цзиньпинем в том же режиме. Ну а в конце концов, э, остальные тоже подумали, о а чем бы интересно эту тему не использовать. Японцы, так это исконно-японские территории реальные японские острова, причем там вплоть чуть ли не до Сахалина, это надо будет потом разбираться, когда в зеленый клин будем освобождать, это Дальний Восток, там украинцы, надо же надо ж свои исконно украинские территории также теперь возвращать. А так как в зеленом клине сто лет назад туда десятки тысяч украинцев были переселены, это украинские территории, а вот это как раз это, это за Китайщина, так называемая, восточные байкала и практически до Сахалина. Так что Сахалин можно будет потом передать Японии как исконно японские территории, не говоря уже о, о островах Камчатской гряды. Под ту же самую дудку исконно каких-то территорий вот сейчас проходит захват палестинских территорий, то есть арабских территорий, израильтянами. Рассказывали, рассказали сказку, полезли. То есть это такая общая тенденция пошла, Потому россияне не очень хорошо сделали для себя, в том числе, в конце концов, после того, как все народы, народности вернут свои исконно свои территории, у России, вернее, у русских территорий не останется, потому что их как таковых не существует. У русских не было никогда территорий. Это были территории либо Казанского ханства, либо Монгольська если якщо добратися до ніандертальців, так там, взагалі, хоча, навірно, росіяні більші ніандертальці, і сходя з цих дійств, пане Романе. І також стало відомо, що польські фермери зупинили блокади на російському кордоні, тому що от йдуть свята. А знаєте, десь я вчора читав, що. Поляки не збили ракету, яка летіла від Росії по їхню в їхню територію, тому що там не було зерна, тому вони її пропустили. Ну а те, російський кордон вони будуть розблоковувати, а українські не дуже то хочуть. Ну, так это ні, так я поки понимаю, Па пані що предлагають українську ракету, щоб залетіла на польську територію, та де розблокують кордони. Так якраз связка така цікава, і Российское, российское зерно намного больше, чем украинское, заходит в Польшу и в Европу. Российские товары идут в Европу, российский металл идет в Европу, причем серьезными потоками. Никто его не блокирует. Закрывают глаза и все проезжает. А начинают блокировать, вот как поляки начали блокировать. Ракета залетела на Польшу, и тут, и российская, и тут же не перестали блокировать. Оно ну, обделались. Лично я так думаю, что не свойственно полякам. Поляцкое, польское войско, войско польское и вообще поляцкая, польская шляхта, если кто помнит. Так это серьезные, это серьезная такая воинственная, воинствующая можно сказать, ядро, которое поляков оно должно как-то объединять. А взять, обделаться от русской ракеты, разблокировать движение российских товаров, ну, что-то не похоже на поляков. Это как минимум. Потому надо, надо подумать, Но это, это же дипломатия, это, это Министерство иностранных дел, требовать от Евросоюза закрывать, в конце концов, вводить реальные санкции. Реальные санкции вводить и закрывать любое движение. Для того, чтобы вводить реальные санкции, они должны быть, должны быть введены вторичные санкции. То есть не только на государство террорист, а именно на те государства, которые с этим террористом сотрудничают. Так как мы еще до сих пор самого государства террорист террористом не обозвали. Поэтому это надо такой комплексный подход начинать, ну опять дипломатия. Это, это, у нас дипломатический корпус полностью провис. Вот ждем, пока Залужный запустит этот механизм, может быть, с по посольства Великобритании такие вопросы начнут уже решаться и в Европе в том числе. несколько, в нескольких европейских странах даже нет послов украинских. Вот можете себе представить, какая там тогда дипломатическая работа. Занимаются черт на чем в мире дипломаты. И в основном только пиаром каких-то первых, вторых, третьих особо, а не более того. То есть до всякими формулами мира, никому не нужными абсолютно, а сейчас еще и вредными. Поэтому большой вопрос к нашему Нашим дипломатам є по їх професіональній пригодності. пане Романе, і країни Балтії закликають повернути призов до армії країн НАТО. От власне що вони пропонують два президента, в тому числі заяву очільника Латвії Рінкевичус. Він сказав наступне: що от вони пропонують розглянути все від призову на військову службу та спеціального податку на оборону до різкого збільшення військових витрат, аби витрати були такі, як в часи холодної війни. Ну, правильный призыв перед надвигающейся опасностью. То есть, но ну, опять же, это, это призыв, пока по крайней мере, так, глаз вопиющего в пустыне. Несколько стран понятно на это отреагируют, а остальная пока еще Европа раскачивается. Раскачивается, думая, что как-то прикроют американцы. То есть, надеясь на американское военное могущество. Да его нет его последние лет 30 нет уже. Это надо четко понимать. Вы посмотрите за последние несколько десятков лет, даже вот за последние несколько лет при Байдене, да не убежали отовсюду, а Афган, то есть посмотрите, что в Афганистане было. Это же все прекрасно помнят и видели, как просто убегали с ПНК, убегали американские вояки оттуда. То есть нет этого могущества как такового. И силы воли нет у американских правителей, которые сейчас... Ну, а какая сила воли у людей, которым уже больше 80? Ну, есть эти моменты, связанные с, в том числе и с временем нахождения на определенных должностях. Потому пока американская нация не переродится, пока этот... А хотя, в принципе, там вопросы решают в основном воротилы. То есть пока тот бизнес американский не поймет, что они начинают терять потеряя определенное военное преимущество, начинают терять еще и экономическое, вот они только тогда начнут чесаться. Но это время. А вот на этого времени у Европы может и не быть. Потому, а первые, естественно, страны Балтии, они этот вопрос однозначно поднимают. Но я, я, думаю, они его протолкнут. То есть как раз понимая, что страны Балтии, они находятся непосредственно у границ России, Є, Європа буде на них обращати мати. Пане Романе, дякую вам за це зведення. Нагадаю, нашим глядачам сьогодні 25 березня. Понеділок обов'язково підписуємось, коментуємо, ставимо лайки і ділимося нашим щоденним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24-го каналу.